Всем привет! Сегодня 18 декабря. Наконец-то Боженька соизволил послать нам немного снега. Поэтому надо успевать закидывать снегом плодовые деревья. Сначала просто закидываем со всех сторон аккуратно. Потом начинаем потихоньку вот так вот ногой, такой носком к дереву, и начинаем потихонечку снег утрамбовывать. Это уже кое-какая защита от мышей. Снег, как видите, рыхлый. Конечно, это за раз все не сделаешь. Надо будет все равно подтаптывать. Снега мало. Потому что где-то дня через два у нас обещают 20-25 градусов мороза, уже не страшно. То же самое мы делаем и с декоративными растениями. Просто с дороги чищаем. Вот снег, видите, Борис вот. Его можно закидать полностью. Но только с дорожек, чтобы растения не были не оставлены без снега. Хвойные можно просто вот так вот сверху чуть закидать. Вот обратите внимание, это маленькая туечка, под ней как образовалась, что там вообще снега нету. Ей обязательно надо помочь. Потом с той стороны обойду, с той стороны закидаю обязательно. Это вот у нас миндаль степной. Ну, видите, как его засыпало. Он довольно-таки морозостоит, но лишним не будет. Вот так вот на него. Здесь вот маленькие. И у нас еще совсем это спирейки. Все, что можно. Тут вот сосна горная, видите? Вот. Это все, что снегом. Ее все засыпем полностью. Видите, вот так вот у нас утеплена канадская парковая роза. Толстый нетканый белый материал. Он придавлен к земле, чтобы его не раздувало. Ветки пригнуты к земле. Посмотрите, как удачно лег снег. Полностью он ее закрыл. Можно единственное, что чуть-чуть буду я зимой вот так вот закидывать, чтобы с боков еще было тепло. А вот здесь вот обратите внимание, привезенный с Байкала рододендрон. Как видите, он до сих пор зеленый. Его надо засыпать полностью. Снег был, но он стаял. Вот это Урал, декабрь. Скоро Новый год, снега нет. Не ленитесь после каждого снегопада
Подкидывайте к растениям снег. Он хорошо утепляет растения. Притаптывайте по возможности. Он все равно сам оседает, если даже не будете притаптывать. Поэтому требует постоянного подкидывания. Всем всего хорошего. Подписывайтесь на наш канал. Мы готовим для вас много новых интересных видео. До свидания.